на лесной опушке, в бревенчатой избушке жила-была Алёнушка и братец её Иванушка. Пошла Алёнушка на луг и братца с собой взяла. Тебе, братец милый, можно я из лужи напьюсь? Не надо, Иванушка. Видишь, в луже лошадиное копыто отпечаталось. Выпьешь, и же ребеночком станешь. Что мне тогда с тобой делать? Сейчас домой пойдем. Алёнушка, жарко, я пить хочу. Не пей, братец, теленочком станешь. Подожди, Иванушка, дойдем до колодца, там и напьешься. Алёнушка, я из этой лужи напьюсь. Что ты, Иванушка? Ты погляди, дом недалече. Не пей, козленочком станешь. Не послушался Иванушка сестры своей старшей и накликал беду. Братец, не пей, козленочком станешь. Иванушка, братец мой милый. Не бойся, милая девушка. Дозволь мне воды испить и напоить коня. Скажи, о чем ты так горько плачешь? Не послушался меня мой братец Иванушка. Выпил из лужи и стал... Козленочкам, что теперь делать, не знаю. Одни мы на белом свете, некому горю помочь. Не тужи, не горюй, милая девушка. Жди меня до осени. Вижу, не сыскать мне невесты милее тебя. Так будь же мне женою любимой. Козлик твой будет братом моим названным, а я вам обоим буду... верной защиты. Спасибо тебе, добрый молодец. Приезжай к нам осенью. А что дальше будет, то судьба решит. Быть на том. Озорной ты, Иванушка. Как приедет к нам гость дорогой, что мы ему скажем? Вон какой у нас непорядок. Сестрица, отпусти меня погулять, на солнышке поиграть. Отпусти. Что ж, иди.
Только смотри, Иванушка, не уходи далеко от дома. А если увидишь, что страшное, скорей домой беги! Иванушка! Иванушка! Братец мой милый! Избушка! Избушка! Встань ко мне передом, а к лесу задом! Бабушка, развяжи меня! Ишь, чего захотел? Сиди! А я в лес по дрова пойду. Отпусти меня домой, сестрицей попрощаться. О сестре? И не думай. Сестра твоя упала в омут и утонула. Иванушка, я помогу тебе. Эгей, хозяюшка! Здравствуй, милая. Помоги, спаси, Аленушка. Помоги, спаси, родимая! Меня старая бабка в лес завела, хочет моей погибели. Помоги, спаси, Аленушка! Помоги, спаси, родимая! Тяжело мне, братец Иванушка. Зачем ты меня не слушался? Не помочь мне тебе, родимый мой. Не выйти мне на волюшку. Что с тобой, Аленушка? Что с тобой, милая? Иванушка, братец мой милый. И зажили они втроем лучше прежнего. Ни беды, ни печали не знали.